Все. Поставил жерлиц, уйму штук. И иду вот так вот по лесу к балагану. Чуть-чуть валятся снегоступы, но это в тени. Сейчас выйду на болото, будут сильно валиться. Надо дойти бы без проблем. Так как-то сегодня складно, все гладко. Не знаю, как будет дальше. Странное одно. То, что я вот иду в этом лесу и не видно ни лунок глухаринных, ни косачиных. Ничего, хотя они здесь вот были. Ну не знаю. Опа, все, начинают проваливаться зайчьи какашки. Зайчьи какульки. Лося много здесь ходило. Солонец бы сделать, конечно. Вот, вон, видите, поваленное дерево прямо на берегу реки. Притащить сюда пилу, выпилить. И зафигарить туда соли. Пусть там вода попадает, не вода, это все ерунда. Как делают, знаете, этот, как он? Зачем, как делают этот? Ну, крыши там всякие. Я думаю, что не стоит. Вот. Зачем делать солонец, вы меня спросите? Да просто это такой опыт будет, да и лосю будет приятно, так сказать. Ладно, давайте как-нибудь так пойдем. Не видно, да, следов ни птиц, никого. Зайчья тропа, посмотрите. Зайцы бегали вот к этому. О, все, начинаю проваливаться. Зайцы бегали вот к этому упавшему дереву и кушали его. Ну, то есть, точнее, кору. Так, ладно, пошли потихоньку. Что хотите, можете говорить. Снегоступы говно, или хуже лыж, или это вообще игрушки. Но вот сейчас без снегоступов я бы здесь не прошел. Провалился бы по пояс. Видите? Просто снегоступы тоже вот проваливаются, но не сильно. Снег мнут и идут дальше. А на лыжах, я думаю, было бы попроще. Вот видите, здесь я с утра даже проваливался. О. На лыжах было бы попроще, но... Ой. Но они не такие мобильные. Завтра, наверное, будем пробовать на лыжах. Хотя, если с утра рано пойдем... Смотрите, какая сухарина здоровая. Вот так вот она уже падала. И раз, за свое дитя. Как будто рукой зацепилась. Вон, видите, это, ну, рука, блин. Этот сучок такой. Прикольно, да? И она ее поддерживает. Она вон витая такая. Она ее поддерживает. Так, и что я включился-то? Вон, справа. Справа. Видите камень посередине кадра? Вот там находятся камни, которые я таскал на санях. Таскал я их к балагану для очага. Я хотел на снегоходе, но я, наверное, сейчас не проеду. Посмотрим, может быть, в следующий раз. Я мечтал, что я сюда приеду на снегоходе и вот этим делом буду заниматься, туда возить. Градусники показывают плюс 9. Ладно, идем. Это очень плохо. Главное, чтобы завтра было. Главное, чтобы завтра было минус утром. Все, я пришел. Сейчас будем. Знакомьтесь, пищит. Сейчас будем налаживать быт. Что такое? Молодец. Отработал. Ну вот, друзья, собственно говоря, вот именно для этого и был создан балаган. Вот я пришел, я довольный, я отловился, отрыбакался. В общем, на столе надо, конечно, убраться. Вечерочком еще сходим на проверку. Жерлиц
Прогуляемся по речке, подышим воздухом, потому что времени море, ничего делать не буду сегодня, кроме трубы. Как вы знаете уже, друзья, что я взял для трубы вот такую вот жесть. Сейчас посмотрим, если высоко, то высоко, если не высоко, то не высоко будем делать. Вот так. В общем, я все переживаю, главное, чтобы завтра была нормальная погода. А это мороз, значит. Нормально, это мороз. Надрал коры пока шел, друзья. Сегодня, вот знаете, хочется такой костер, прямо вот, прям хороший костер такой, серьезный. Так что, надеюсь, получится. Че я надеюсь, все получится. Сейчас наколем дровишек. Не, я могу на кол прибрать, но так, наверное, и будет. Я растоплю. Есть у меня сегодня только кусочек мяса, ребрышки. Да, я хлеб даже съел, ну ничего. Ничего страшного. Как всегда. Скажете. Как всегда скажете, что приехал, все позабыл. Но я приехал не зачем-то, я приехал кайфовать. Кайфовать. Так. Вот давно хотел костер, прям вот костра не хватало. Ну, реально, давно не делал костерки. О, костер будет у нас целый день гореть. Сейчас сколько время-то? Ух ты, 3:30. Это мы часов... Ну, когда? Наверное, в 7 пойдем проверять. Вот, 2 спички, ё-моё, 3. Так, хотелось костерка, ё-моё. Вот, знаете, я часто хожу в лес, но иногда у меня бывает перерыв, и я прям, так мне тяжело. Так мне прям тяжело, без леса. Прям вот хочется прям провонять костром, вот так, чтобы... И знаете что, у меня же, буквально у меня месяц назад, меньше даже, ну пару недель назад стал возвращаться запахи, вкусы после болезни коронавирусом. И я прям кайфую. Все, прям... дым вообще, костер. Не обращайте внимания, друзья, я просто с вами делюсь и кайфую. Все, костер есть. Первый пункт выполнен. Так, надо тут более-менее почистить.
Квадрокоптер у меня летает. Давайте тогда балаганчик зажгем. Ну, в смысле, зажгем балаганчик, блин. Туру балаганчик зажгем. Опа. Ну-ка. Так. Пусть прогреется. Проветрится. Больше 3 месяцев я здесь не был. Больше 3 месяцев. Должны быть где-то. О. Оцаревшие. Пусть горит, разгорается. Так. Что-то тут капало. Ой, какой ужас. Какой ужас. Тут все такое. Ух. Ну ничего страшного. Дымок пошел. Друзья, никаких дел на балагане, никаких. Просто хочется кайфовать. Да не то, что хочется, а просто, ну, на этот раз занимаемся этим.
Так, ну что тут? Чуть-чуть дров попилили, туда-сюда. Костер горит. Так, пошлите. Пошлите, друзья, в балаган. В хаверу нашу зайдем. Что здесь? Печь, дрова. Надо дров, кстати, заготовить, попилить. Так. Стол, мыши. Мыши. Ну вот тут чуть-чуть и то. Вот здесь на газетах вообще нету. То есть не бегали. Вот. Так, смотрите, сразу в балагане плюс 20. Вот это спальное место, подушка висит, там все дела. И смотрите, друзья, о чем я вам говорил. Вот, смотрите, это скопление воды. Вот в балагане все нормально. Мне говорили всякое, конечно, все нормально. Но вот это с потолком, конечно, это я дал маху. И она вот кругом. Сейчас мы порежем здесь. Она еще скапливаться, друзья, будет. Потому что конденсат у нас. Конденсат. Вот. Ну а так не пропускает эта фигня, конечно. Где еще у нас вода? Здесь. В основном, да. Ну вот в основном вот здесь вот она была. Вот. Мы от нее избавились. Но я вам скажу, спать под капель мало приятно. Так. О, друзья, смотрите, здесь вообще что-то с чем-то. Смотрите, прям такое. Сейчас дрова уберем. Охренеть. А? Это, оказывается, у нас льдина. Это, оказывается, льдина. Вот такие вот, друзья, дела. Вот мне за это стыдно, да. Это я не учел, это я не предположил. Вроде накрыта втройне крыша. Пойдемте, кстати, ее посмотрим. Конечно, все малоприятное, с такими подтеками. Смотрите, ну, не очень, конечно. Не очень. Так, ладно, что? Пойдемте наверх смотреть. Уже сразу. Что я забыл? Вспомнил. Ой, мышь! Ё-моё, видели вы, нет? Мыша. Вот она тут живет у нас, пожалуйста. Там тусуется. Ай, мыши. Травить не хочется. И вроде как-то и с ней жить не хочется. Так, ладно, смотрим, что у нас наверху. Так, наверху у нас где-то стоит вода. Конструкция. Конструкция, конечно, ну как позорище. Ну и что? Ну что теперь? Так, что там упало у нас? Надо будет, друзья, сюда. Сейчас я снег руками, лед уберу, потому что он будет топиться и будет потом капать. Вот так. Да. О, это идеально получится. Как он сюда, как он здесь?
Опа. Вот это мы уберем. Может быть, конечно, это не исправит положение, но спать в капели больше не хочется. Последний раз здесь было мало приятного. Сейчас мы прямо отсюда. Ну, вниз. Так. Есть. Так, ну все, вроде бы сделали. Даже если что-то здесь ставить, то это вообще будет, ну, недолго. Вот. Сюда надо сверху еще пустить одну кругляшку. И сейчас прогорит труба, и мы будем с вами, друзья, делать трубу. Трубу, диаметр мы сюда все притащим, и здесь уже начнем. Знаете, мне некоторые люди задавали вопросы, что когда я построю избу, что будет с балаганом там и так далее. Ничего не будет, балаган будет. Балаган в стратегическом месте находится, на который я имею виды. То есть, ну, такие вот дела. Надо, конечно, дровишками бы заняться. Это вечером. Вечером займусь дровишками. У меня вот там еще около болота 2 валежины больших лежит. Вот, я их сюда притащу. Потому что, ну, дров уже маловато. Дров маловато. Такие вот виды с балагана. С Хаверы. Ладно, пойдемте порядок наводить. Порядок в балагане. Видите, что было? В прошлый раз, так, сколько градусов? Градусов 22 с чем-то. Так, смотрим, что у нас здесь. Мокрый. Немного мокрый матрас. Ну это потому что чуть-чуть. Сейчас спальничек сразу. Надеюсь, он не мокрый. Не, нормальный. Так, вот хороший. А когда висит, все-таки получше. Когда вещи висят, получше подушечка. О, главное не прилечь, а то можно здесь и остаться. Так, теперь давайте инвентаризацию. Что же мы с собой сегодня взяли? Так, это спички. Сигнал охотника, гармошка. Так, тут у нас много всяких конфетков. Конфетки это важно. Так, посмотрим, прогрызла ли мышь. Даже ничего нигде не грызла. Кружка, ложка. О, печенюшки есть, ё-моё, как классно. Живем. Так, это все сюда и на улицу. Сейчас подаем снег, там руки помыть. Вот такие вещи всякие. Подаем, в смысле потопим.
Сейчас тара вся, которая есть. Чтобы была водица. Так. Вот наш лист. Так будет, наверное, высоковато. А так мы не загнем. Есть у нас проволока. Надо бы, как я думаю, как это все будет выглядеть. Сейчас. Суки сейчас обрубим. Я не знаю, но, наверное, делается как-то так. Выше. С этого края надо, наверное, так, сейчас я предварительно свяжу и посмотрю, сможем ли мы
смогу ли я ее просто подкрутить. Подкрутить. Так, ну вот, собственно говоря. Фух. Но большой диаметр, надо маленький. Как это сделать? Надо было, конечно, посмотреть, как работают жестящики. Сейчас посередине сделаем одну. Так, это у нас есть. Вот как бы ее уменьшить. Как бы теперь диаметр этот уменьшить. Да, получилась вот такая вот штучка, но ну сверху-то, наверное, не пойдет, друзья. Так, адрес лежит. Ну-ка. Ну-ка, если я просто сверху. Внутрь точно я не воткну. Ну-ка. Слышно, как тяга больше становится. Блин, что это за хрень? Ну, дымит. Сейчас мы еще чуть ее подтянем другой проволокой. И все. Друзья, ну, как можно, как вернее могу. Так, выбираюсь из положения. Как могу, так и выбираюсь. Вроде в балагане убрался. Время 4:30. Как хорошо, вот стол, допустим, оттаивший, нормально. Хорошо. Так, сейчас я чаечка.
Чаечка, друзья, с этой, как его? С печенью. Ой, тут даже какая-то обожайка, ё-моё, кто это такое? Ну-ка сейчас. Когда-то это были вафли. И сейчас нет возможности съездить, снегоход будет валиться. Так что вот такие вот дела. Поэтому поколем, что есть. Поколем, сложим, пусть будет. Для балаганной печки надо поменьше дровяхи. Сучками для костра пойдет. Так, сейчас первую партию. Блин, и дым еще сюда.